А что снится вам? Лично мне какая-то фигня. Пошла в пятерочку и купила там жвачку. Пятерочка выручает. Пошла в пятерочку и купила там жвачку. А мне прилетает бараш из Маши и Медведь и говорит: купи стори по акции. Я, конечно же, испугалась. Купила горшок. Посадила в него кактус. Вырастила его. А когда он прилетел ко мне через 10 лет, я кинула в него кактус. И мой любимый кактус разбился, и из него выпала земля, которая была по вкусу как земля. Но эта земля была не простой землей, она была самой обыкновенной. Когда я пошла в школу, увидела Пейтона. Рядом с ним стоял Каркарыч и пел песню «Мало половин». А когда я пошла и поставила свой телефон на зарядку, на него плюнул Дим Димыч и сказал: «Волшебная пыльца!» Я теперь не знаю, что мне делать, ведь на моей батарее ползет гусеница, которая меня сейчас съест. Будьте аккуратней, ведь такой сон может присниться именно вам. Страшно!